Bracia i siostry, это дружеский совет теперь. Одна из причин, почему Бог дает нам успех, то, что большинство людей не доверяют людям, не могут доверять людям свою жизнь, не могут доверять людям свою церковь, не могут доверять людям свое доверие и так далее. Давайте забудем о коммунизме. Давайте забудем о предательстве коммунизма. Давайте возьмем и обнимем Евангелие Иисуса. Это мой совет для вас. Доверяйте людей, пускайте людей в свой дом. Доверяйте людей вашей любовью, вашей силе. Не бойтесь разочарования. Не бойтесь, что кто-то предаст вас, предательство. Доверяйте людям. Это лучше. Иисус призывает нас быть такими. Не глупыми доверчивыми, но имейте сердце доверчивое. Доверяйте людей. Тем больше вы доверите людям, тем больше людей вы найдете, которые будут верными вам. Но тем больше вы подозреваете людей, тем больше беспорядочных людей будут попадаться вам. Доверьте людям, и они окажутся истинными вам. Подозревайте людей, и они окажутся предателями. То, что вы даете, то и получаете. Второй совет мой к вам. Это то, что я обнаружил в этом Советском Союзе здесь. Люди хотят, чтобы все люди были равными. Поэтому никто никого не уважает, никто никого не посчитает. А я хочу, чтобы вы делали по-другому. Относитесь к людям, как будто они великие люди. Возвышайте людей в ваши отношения к ним. Не унижайте никого. Даже если они ниже вас, делайте вид, что они больше. Возвышайте их. Поднимайте людей. Поступайте к людям, как будто они великими. И они станут великими. Возвышайте людей. И они возвысят вас. Но если вы одни из тех, которые постоянно унижают людей, но мы одинаковые. Какая разница? Ты как и я. Даже если ты видишь, что он старше тебя, они все равно делают вид. Какая разница? Унижаешь людей. Приземляешь людей. Пренебрегаешь людей. И тебя люди будут пренебрегать. Поэтому зависти так много в нашем обществе. Поэтому так много братоубийственных отношений, слова и поступки в нашем обществе. Мы не привыкли возвышать людей, поднимать людей, поступать к людям, как будто они великими. Как будто они великие. Мы хотим видеть всех внизу. Нет. Давайте будем другие. Давайте будем теми, которые возвышают людей. Будем поступать даже бомжам, алкоголикам, как достойными. Возвышать их. И они станут такими. Нас они возвысят. Я специально, людей, которые я даже знаю их проблемы, их слабости и так далее, я специально толкаю носу их так. Пускай почувствует себя хорошо. Что толком не, что он уже себя чувствует. Нет. Будьте такими. Это общество любит все вот так. То не должен быть лучше. Давайте мы будем другие. Давайте мы будем все так. Все так. Вот поэтому я поднимаю женщин в этой церкви. Вот половина всех моих пасторов это женщины. Даже если мужья их бьют по голове по дому, здесь они должны быть в почете. Следующий такой совет дружественный. Никто никогда не поднимется выше, чем как он поднимает людей. Тем выше вы поднимаете людей, тем выше Бог вас поднимет. Потому что люди – это Божье сокровище. Влаживайтесь в людей, вкладывайте в людей, поднимайте людей, и вы увидите, как Господь поднимет вас. Уважайте людей, возвышайте людей, влаживайте в людях, не унижайте никого, дайте людям достоинство, и Господь будет поднимать вас также. Следующий совет. В нашем обществе очень мало людей, кто умеет слушать. Все хотят говорить твое. Они знают, что они хотят говорить, Когда вы всегда хотите только говорить, мало слушаете, вы никому не помогаете. Бог говорит, не ищите своего. Вы работаете у себя культуру слушания. Умеете слушать. Когда я учился на факультете журналистики, нас учили этот навык. Навык и умение слушать. Вы слушать людей. Если вы это будете делать, вы даете людям достоинство. Потому что когда их слушают, они думают, что они важные. И они достойны. Занимайтесь над собой в этом направлении. И вы спасете и сделаете благо очень многим людям. Следующий совет. Не спешите осуждать людей и судить людей
Пока вы не поставьте себе на их место. Всегда ставьте себя. Видите эту ситуацию, положение, ситуацию, обстоятельства с другой стороны, прежде чем вы вынесете ваш суд. Поставьте себя на их место. А если бы это я с другой стороны, если бы я был на их месте, если бы я был на их сторону, что бы я делал на их месте? Большинство ошибочных заключений людей только из-за того, они не выслушивают вторую сторону. Они не дают другим шанс быть на их месте. Следующее. Всегда судите мотивы людей, не поступки, не действия. Судите намерения, мотивы людей, не их поступки. Если вы будете только судить поступки все время, вы будете больше как судья, но не представитель Иисуса. Вы знаете, как Бог говорил? Он говорит, что я сужу не по внешним, а по сердцу. Бог смотрит на сердце. Когда вы будете судить вот так, вы будете похожи больше на Него. Он не смотрит только на внешние действия, что ты сделал, и так далее. Он видит твое сердце. Поэтому он говорит, что не то, что человек кушает, то, что входит в человека, его оскверняет, а то, что выходит из его сердца, оскверняет сердце. Вот это есть почва и платформа, через которую Господь видит и судит все. Вы понимаете меня, не? Следующее. Когда вы поднимаете людей и работаете с людьми, делайте что-то конкретно людям, чтобы помочь им реализоваться в жизни. Делайте, поставьте себе такой задачей. Что-то конкретно сделать. Если у вас есть деньги, помочь им что-то купить, инвестировать. Делайте что-то практически людям, чтобы помочь им реализоваться. Если у вас есть на это возможность. Если нет физически, материальное что-то, хотя бы молитесь, ободрите, комплименты сделайте. Что-то делайте практически, чтобы помогать людям состояться. Самое важное, что вы можете делать, это возможности создавать, условия создавать людям состояться. Условия. Это порой важнее, чем материальные поддержки. Просто условия. И последнее, всегда старайтесь расширить горизонты людей, которые окружают вас. Старайтесь не унизить людей. И между, если кто-то вам приходит к вам, говорит, что я хочу что-то делать, не говорите, ты что, ты не можешь делать, ты никогда не получится. То есть не тушите огонь в людях. Наоборот, расширяйте горизонты им, помогите им, верить в себя и говорить, да, ты можешь, еще больше можешь. Вот это есть все в принципе любви. Если вы это делаете, вы будете успешными.